где медуницею ветер пропал, где теплым августом я тебя ждал. Робко и ласково, робко и ласково в ставни стучал. С белыми ставнями дом над рекой, где мы оставили что-то с тобой. Милое давнее, где-то за далями, в дымке сплошной, ставеньки скрипнули, словно окликнули. Где ж ты, родной? А над покосами, а над жнивьем лето от осени за журавлем. Как же так сталося, был мне родным, с белыми ставнями, с белыми ставнями дом стал чужим. С белыми ставнями дом над рекой, где мы оставили что-то с тобой. Милое давнее, где-то за далями, в дымке сплошной, ставеньки скрипнули, словно окликнули. Где ж ты, родной? Здравствуйте, дорогие наши телезрители! Сегодня у нас очередная встреча с исполнителем народных, современных, старинных песен Сергеем Санайко из села Чудиново, Октябрьского района. Сергей у нас в прошлом году впервые появился в программе «Искры камина», а у меня такое ощущение, что ты с нами все 10 лет. Это потому, что 10 лет мечтал к вам попасть. И, наверное, где-то вот в душе это было, да? Да, да. И вот мы снимаем очередную передачу, а у Сергея Санайко столько песен в репертуаре наших, именно для программы «Искры камина», что, наверное, он один может весь наш эфир заполонить. Каждую неделю снимать. И, наверное, это очень хорошо, что мы все-таки встретились ведь. Вот мы встретились, и телезрители этому довольны. Вот я взял с собой несколько писем. Вот в прошлой передаче тут что-то зачитал. Но мы ведь, собственно, всю работу нашу делаем ведь не для того, чтобы получить какие-то похвальбушки. Правда ведь? Не для этого. Не для этого. А чтобы, наверное, людям принести кусочек добра, света, позитива, надежды на лучшее. И песня, она ведь и трудно мы поем, и праздник мы поем, правда? Вот она силу какую-то придает. На песне строить и жить помогает. Да, это вот очень хорошо поэт, значит, в свое время сказал, коротко и ясно. Вот ты поешь всякие песни. И вот мы когда готовились, я увидел песню там про Соколика. Даже как-то, вот я, в общем, ее не знал, а песня-то хорошая. Она из ряда как раз песен о мамах, вот она в том ряду. Говорила мама мне, улыбалась, говорила просто так, не ругалась. Ой, сынок, того гляди, зря торопишься, мимо жизни не пройди, не воротишься. Ой, лети, соколик, соколик молодой, полетай на волюшке родной. Погуляй, оленчик, по травушке лесной. Ах, судьба, бубенчик, бубенчик золотой. Сбору по сосеночке молодость прошла,
Как найдешь девчоночку, стану не нужна. В обе стороны гляди, девки красота. Сердце доброе внутри, в юбке маяка. Ой, лети, соколик, соколик молодой, полетай на волюшке родной. Погуляй, оленчик, по травушке лесной. Ах, судьба, бубенчик, бубенчик золотой. Только раньше времени лихо не буди, крепче стань от бремени, в армию сходи. После женихайся уж и рожай внучков. Сколько тебе надо душ, девок, мальчуков. Ой, лети, соколик, соколик молодой, полетай на волюшке родной. Погуляй, оленчик, по травушке лесной. Ах, судьба, бубенчик, бубенчик золотой. Вверх с горюшей лаются глупый и лентяй. Не живут, а маются, их не приучай. Все от праздной кутерьмы, горе худоба, до разбоя и тюрьмы доведет гульба. Ой, лети, соколик, соколик молодой, полетай на волюшке родной. Погуляй, оленчик, по травушке лесной. Ах, судьба, бубенчик, бубенчик золотой. Прекрасная песня такая. С глубоким смыслом. Да, да, поучительная, нужная. Нужная, да. Нужно такие песни петь. Сережа, вот фамилия Сергей Санайко. Ну вот украинские корни, вот они должны откуда-то вылезть у тебя. Не знаю, то ли вас разочарую, то ли обрадую, но украинских корней у меня нет вообще. Нет, да, откуда такая фамилия? Вообще. Ну, дело в том, что... Санайко, Петренко, Луговенко. Нет, никакого отношения к украинцам у нас. Нет, да? По материнской линии у меня вообще были все русские. У меня отец и мать с Урала, Князева, девичья фамилия у мамы была. А у папы, в общем, там немцы, поляки и русские. Вот так в нашей крови. Да. Украинцев нет никого. Да, у меня были соседи, значит, он цыган, а она украинка, а дети русские. Писать дети русские. Да, ну, тогда пойдем с другого, значит, бока. Раз уж я такую тему завел, ну, все равно должен петь украинские песни. Да, да. Песни-то хорошие. Песни хорошие. Удивительные. И народ хороший. Народ и песни у них хороший, хорошие, песни замечательные песни, да. То есть поешь все-таки? Да, я украинские песни пою, и на концертах их прекрасно принимают. Да, Просто вот, там даже не требуется никакого перевода. Ну Абсолютно. да. Ну давай одну песню. Давайте. Эта песня, она никакого отношения, конечно, к сегодняшнему дню, происходящему на Украине, не имеет. Но хотя в ней тоже боль просто по родине. Вот о чем. О селе. Называется «Ах, моё ты село». Поем. Як присняться мені споріши, тиха річка і туман, значить, треба душі, люкаватись від ран. Значить, треба душі, люкаватись від ран. Ах, моє ти село, запах мяти і рили, ти колиска моя на тривожній землі. Ах, моє ти село, ах, велика рідня, ти моє джерело до останнього дня. Тільки тут лиш дитинства роки повертають назад.
Хоч мої вже батьки, хоч мої вже батьки забіліли, як сад. Хоч мої вже батьки, хоч мої вже батьки забіліли, як сад. Ах, моє ти село, запах м'яти і ріли, ти колиска моя на тривожній землі. Ах, моє ти село, ах, велика рідня, ти моє джерело до останнього дня. Ах, моє ти село, запах м'яти і ріли, ти колиска моя на тривожній землі. Ах, моє ти село, ах, велика рідня, ти моє джерело до останнього дня. Сняться мені спорішу, тиха річка і туман. Значить, треба душі, значить, треба душі, люкуватись від ран. Потрясающая песня, в общем, такая берет за душу. Вот в прошлой передаче меня, например, очень зацепило творчество алтайского композитора, сельского Кораблина. Как его зовут? Владимир Кораблина. Вот всегда оставляет такое сильное впечатление встречи вот с талантливым человеком, правда? Особенно, когда не ждешь. Ну, у нас же кажется, все композиторы в Москве, там, в Санкт-Петербурге, в больших городах, живет человек на селе и сочиняет великолепные песни. Но с ним сотрудничают очень многие известные. Сотрудничают, Да, да? вот Валерий Семин, «Белый день» группа. Он сотрудничает. Поет, да. Владимир Песняков-старший с ним сотрудничает. Ну, сейчас же, видишь, время такое, вот все, как это сказать, коммуникации настолько слились. Сегодня можно жить где-то в маленькой далекой деревне и быть в центре мира. Потому что все есть, везде есть интернет, Да. везде есть телефонная и всякая другая связь. И совсем не обязательно жить в больших городах. Наверное, вот это подтверждение. Но мне бы хотелось, чтобы... Вот выбери какую-нибудь песню Владимира Кораблина и в этой передаче спой. Мне кажется, наши телезрители с удовольствием вот будут знакомиться с творчеством этого сельского прекрасного композитора, автора. С удовольствием это сделаю. Одна из его последних вот новых песен, она называется «Душа моя». Напою-ка верного я коня, путь дороженька ждет меня. Не грусти, красавица, не грусти, отпусти на ночку нас, отпусти. А душа моя, птица вольная, нету сил ее удержать. Ах, душа моя, песня русская, не понять ее, не понять. Ах, душа моя, песня русская, не понять ее, не понять. Ты прости безумного, мать меня, променял любимую на коня. На Руси, как водится, окрести, отпусти на волюшку, отпусти. А душа моя, птица вольная, нету сил ее удержать. А
душа моя, песня русская, не понять ее, не понять. Ах, душа моя, песня русская, не понять ее, не понять. Пою, поюшки, до ночь легла, закусил, наверный конь и удила. Будет степь широкая, снится мне, до рассвет рябиновый на заре. Ах, душа моя, птица вольная, нету сил ее удержать. Ах, душа моя, песня русская, не понять ее, не понять. Ах, душа моя, песня русская, не понять ее, не понять. Замечательно. Я еще раз хочу сказать о том, что у нас в гостях в программе «Искорка Мина» Сергей Санайко из Октябрьского района Челябинской области, исполнитель самых разных песен, и народных, и современных, и авторских. И, что очень важно, такой вот непоказной патриот нашей Родины, Отечества нашей земли. Вот поет не какие-то парадные песни, а душевные песни. И ищет такие. Я правильно тебя понимаю? Правильно. Вот что-то такое вот душевное. И, наверное, вот в этом самый главный патриотизм. Не кричать о нем, а вот так вот от души, сердечно петь. Вот что можешь сказать об этом, как-то опровергнуть, может быть, свои какие-то мысли есть? Вы знаете, вот, наверное, вот все-таки вот сказать нашу душу вот русскую, наверное, да, вообще не только русскую, наверное, россиянина, да, так правильно, наверное, будет сказать. Нас ведь действительно очень сложно понять. Вот. Но вот песня, мне кажется, это вот неотъемлемая часть нашей жизни, нашего народа. Вот словами может не понять, а через песню можно через песню, понять. да. Вот одна из таких песен есть у Михаил Евдокимов, ее исполнял, «Ваньки Встаньки» она называется. Да, вы знаете, да. Это вот, мне кажется, вот чисто про россиян. Даже национальность говорить, да? Просто россиянин, и все Да, понятно. вот эта песня про нас. Да, это песня про нас. Вот, Так, вот ну такие что, мы. Готов спеть ее? Готовы спеть, конечно, давайте. Небо синее до самой до окраины, где зима, весна и осень, лета нет. Если льется кровь, то наши дети крайние. Так уж водится в России много лет. Белым саваном лежат снега бескрайние. В доме радость не увидишь и во сне. Брат с войны пришел, и не беда, что раненый. Если даст Господь поправиться к весне, братан поправится, с бедою справится. Нам, Ванькам, Станькам, горе не беда. Бог даст, и к нам потом вернется счастье в дом и не покинет больше никогда. Бог даст, и к нам потом вернется счастье в дом и не покинет больше никогда. Терпим в жизни все мы, Ваньки, Встаньки русские. На свою судьбу пенять великий грех. Там, где счастье, там всегда ворота узкие. Не хватает счастья, видимо, на всех. Небо синее лежит под белым саваном. В основании триколором наша кровь. Брат домой пришел, и это главное, а поставит его на ноги любовь. Братан поправится, с бедою справится. Нам, Ванькам, Станькам, горе не беда. Бог даст, и к нам потом вернется счастье в дом и не покинет больше никогда.
Бог даст, и к нам потом вернется счастье в дом и не покинет больше никогда. Вот такие мы россияне. Вот такой Сергей Санайко из села Чудес. Сережа, вот мне совершенно искренне хочется пожелать еще большей активизации твоей творческой жизни, чтобы тебя приглашали во все города и районы, ну хотя бы нашей Челябинской области. Вот, потому что что-то есть в тебе, тайна такая творческая. Как ты можешь вот так вот увлечь аудиторию. Я-то в Челябинске вот на наших концертах клуба «Гармония» в Конгресс-холле-то это я вижу, как тебя любят, встречают, ждут. А зрители-то какая разница? Они же везде одинаковые. Что в Челябинске, что там в вашем районе, или там в Увельский район вот ты поедешь. Везде люди хорошие, люди наши. И пусть у тебя будут новые песни, новые встречи, много новых концертов. Ну, а мы так периодически, если нам зрители, мы же ведь, значит, чувствуем вот этот пульс нашей передачи. Если зрителям понравится, они нам напишут, вы нам напишите. Челябинск, площадь Революции 4, ОТВ, программа «Искры камина». И если Сергей Санайко вам опять понравился, но мы снова пригласим к нашему камину. У Сережи песен много, еще надолго хватит, да и мы никуда не собираемся. Главное, никуда не торопимся. Поэтому счастья творческого и личного всякого другого. Ну и надо какую-нибудь песню на пассажок. Все равно ведь надо заканчивать передачу. Песен у тебя много, а все равно у нас Формат. Никуда от него не денешься. И в этом ничего плохого нет, кстати. Я бы хотел, знаете, какую песню исполнить? Она называется «Не забывайте друзей». Она, с одной стороны, немножко грустная, а с другой стороны, она такая жизнеутверждающая, что надо... И она правильная. Она правильная, да. Вот, да, это правильно. Это песня Вячеслава Добрынина. Называется «Не забывайте друзей». Так что давайте будем жить дружно. Давайте. Давно прошла веселая пора. Все реже вижу я своих друзей. И пусть у всех заботы и дела. Чем старше дружба, тем она сильней. Кого-то жизнь бросает словно мяч, а землю бьет, не поднимая вверх. А чья-то жизнь полным-полна удач. Но чувство дружбы есть у нас у всех. Не забывайте писать, не забывайте звонить, не забывайте друзьям всегда о главном говорить. Не забывайте друзей, не забывайте о том, что лишь единственный раз на свете мы живем. Пока мы вместе так прекрасно жить, и мы порой чужих не видим бед, и поздно говорим, не может быть, когда уже кого-то с нами нет. Не забывайте писать, не забывайте звонить, не забывайте друзьям всегда о главном говорить. Не забывайте друзей, не забывайте о том, что лишь единственный раз на свете мы живем. Не забывайте писать, не забывайте звонить, не забывайте друзьям всегда о главном говорить. Не забывайте друзей, не забывайте о том, что лишь единственный раз на свете мы живем.